костерок на Рождество католическое. В принципе, это Рождество Солнца. Потому что 25 декабря это первый день, когда добавляется 1 минута, или может быть чуть меньше, к дню. Самые короткие дни сейчас, но уже сегодня произошел переворот. Родной, уже день скоро будет больше? Молодец. Я огонь снимаю у него. День сегодня сумеречный. Мам, положи веточку какую-нибудь. Будем снимать, как ты ложишь веточку. Возьми веточку какую-нибудь и подойди, как ее положи. Не бойся его. Реймонд. Не бойся, он небольшой. Возьми такую побольше веточку положи. Да. Не, большую положи, большую. Большую возьми. Да, Да, и положи ее. подними ее над головой ее подними, брось в костер. Подними ее над головой. Над головой так, вот так вот, возьми и подними над головой. Брось в костер. И ближе подойди. И ближе подходи, бросай. Не бойся огонь. Бросай. Правильно. Вот так. Прикольно. Так вот и живем. Жизнь в бегах, можно сказать. На Рождество, когда день увеличивается в 1 минуту. Первый день солнечного. Номихи, самурай. Что она делает? Получилось.